немного обидно, что, блядь, звонишь, трубку не берешь. Я никогда такого не было, чтобы не звонили, я трубку не брал, блядь. Тем более ты, тем более... Я тебе звонил на рабочий, ёпта, а на какой мне звонить, блядь? Я машину въебал, блядь, сейчас съебется, прикинь. Да, въебал машину и съебется сейчас. Блядь, съебется, гандон. Блядь, сейчас подожди, я номер посмотрю его. Вот пидор, блядь, а. Сука, блядь! Ебать! Ебать! Туда, в Самару, а туда в Петроград. Что такое? Все, кино не будет. Электричество кончилось. Сука, ну чё ты, блядь, затормозил, а?
машина передо мной перевернулась просто на крышу. Мотала жизнь туда-сюда, не раз браслет одевал. Бойся его, бойся. Он какой-то явно неадекватный. Это называется ДТП. Гололед, что ли? Да нет, он какой-то... Пьяный, по-моему. Ехтерный бабай, бляха-муха. Да что же это такое в этом городе творится? Это ладно, Леша? Это Дэл Некси. Хорошо. Твою мать! Ёбаный в рот, ебать тебе в сраку, ну ёб твою мать! Нарыбачились нахуй, мудаки. Вась, сиди! Ебать его в рот, блядь, баран нахуй! Пиздец!